Поэтому, как Моисей вознес змею в пустыне. Так должно было ему быть вознесено. Иисус. Как и всякий верующий. Как всякий верующий.

<ааащит> и возвещать дела Господне. Мне нравится возвещать дела Господне. С или без я буду возвещать дела Господне. Потому что на Бога валятор не влияет. Он всегда правда. Он всегда жизнь. Он всегда исцеление. Он всегда поток счастья. счастье в нашей жизни. Счастье в Духе И Дух Святой для каждого из нас делает наш разбиток, как сделал Иисус. Будем дарить пациенту. Спасибо, отец за <и> дух. <соединяющие> Ты учишь нас дарить. Ты учишь нас наслаждаться. И, и жизнью с тобой уже здесь, на этой земле. Поэтому это да, будет царство, как на небе, так и на земле, реально. Да, что и волны, тебе здесь, мы будет реально. Поэтому я повторюсь, если ты сразу делаешь его сына, часто говорят, не моя ответственность привести себя на небо. Это делает Дух Святой. Я сам, сам и удержу, и, и совершу, и сделаю Я Моя ответственность лишь Божьему Сыну повести небеса на землю. Каждый из нас носитель его царства.

Но вы хотели узнать эту силу, которую можете противостоять любой раскаленной стреле волне. It Иисус, Иисус никогда... Но Иисус не совершил ни одного чуда, не совершил Он ни одного чуда и теперь все по-новому. Дух Господень на мне. И теперь я соединен Духом Божьим своим Отцом. И теперь Он живет во мне. А я в но... И начиная свое служение, Иисус читал слова в определяя его призвание. Он начинал свое служение Дух Господень на мне, ибо Он помазал меня благовествовать по земле и в нем освобождать. Дух Господень на мне, Ибо Он помазал меня, закрушенный сердцем, исцелять, ведь ему и играть, петь ему и играть. Теперь Дух Господень на меня, в вот, на вас, восстание. кто пришел в этот дух. И после Господь, этого да, без отступали и признавали Его Сына Божиим. До этого, до этого момента такого не происходило я на земле. Войны исцелялись, воплощенные очищались. Мертвым он воскрешал, силой святого Духа. День 38, как Бог Духом Святым и Силой помазал Иисуса Христа Завета. И Он ходил благодаря и исцеляет всех, говорится, всех. И исцеляет всех, обладаемых дьяволом, потому что Бог был с Ним. В Духа Бог был с Ним.

Хорошо смотрит. Он сказал, Это Я хотел бы, чтобы просто <зарачивания> которые хотят принять его Ученики Иисуса действовали в силе Духа.

Спасибо, да, Господь. Господь. Хочу, чтобы его церковь была сильная. Это сила Святого Духа. Это сила Святого Духа. Потому что есть люди, которые еще так остались на Святой не видят этой силы церкви. Они идут как у Они демонстрируют кое-что.

вот эту силу мы сейчас и попросим у Господа. И Он наполнит вас. Он сказал, идите серебра или золото, бейте. Бог вот ничего не э, спрятал от вас и ничего не удерживает. Идите сюда ближе. Идите сюда. А теперь давайте, кто крещен духом Святым, идите, встаньте вокруг них.

Отец, слава все верят в то, что Бог воскресил Иисуса из мертвых. И все отдали Ему свой дух, душу и тело. Да? Аллилуйя. Сейчас мы помолимся и попросим, чтобы Бог крестил вас силой и огнем. И единственным свидетельством того крещения силой по Писанию является дар иных языков. Дар молитвы на да, иных языках. На иных языках. Но вы не сможете, вы не умеете пить с закрытым ртом. Кто умеет пить с закрытым ртом? Никто не умеет. Есть такие уникальные люди, которые умеют пить с закрытым ртом. Никого такого нет. Пить мы можем только а открытым ртом. Бог порядке, сделает, Бог всегда отвечает в порядке, за молитву. Поэтому вам нужно будет только, все... когда мы закончим молитву, вам нужно спрят... будет сделать свою часть. После этого вам нужно будет сделать шаг вверх. Встава, наполнить ваши легкие воздухом. Воздух, открыть и рот. И начать и вверх, выпускать воздух из легких. И напрячь ваши голосовые сказки. И ставь какой-нибудь звук. И Бог будет вашими устами говорить. Не молитесь только на латышском, пожалуйста. Или на китайском. Хорошо? Давайте будем молиться. Отец Небесный, мы благодарим Тебя за то, что Ты пообещал нас, нам, что ты дашь нам утешителя, который будет не только рядом с нами, но будет в нас. И даст нам силу свидетельствовать о тебе, провозглашать твою любовь и провозглашать твое царство. Верой я принимаю сейчас крещение Святым Духом и я и я верю, что я буду говорить иными языками, как ты дал это первым посланникам твоим. Две тысячи лет в горнице, в Иерусалиме. Спасибо тебе, Господь. Я принимаю решение Духа Святого прямо сейчас.

Благодарим тебя за то, что дает, И мы благодарим тебя за силу, которая в нас и умножает Я благодарю за Господь силы. На а как это не, украшает, не, украшает, не украшает. Пусть они нападают на каждого, кто придет с болью душой. важно и будет до такой не раз распространяется в этом городе район города. Веер накладывает его. Веер накладывает его. А что как накладывает его? А вот здесь они они уходят.

он любит, и он не даст нам с нами места, где они, поэтому мы благодарны вам за это. Мы пользуемся этим потому это только команда. Если вы не делать свою часть, вы так просто не будете поделаться. Мы могут хотим, чтобы вы не могли, и ответить на а а а